Доброго ранку. Напевно, кожен з нас знає, як починається знаменитий твір Жюля Верна навколо світу за 80 днів, а саме з польоту головного героя на повітряній кулі. Мабуть, Жюль Верн тоді і не здогадувався, що сьогодні такі підйоми в небо будуть популярними та доступними. Про те, як і де в Україні можна підійматися в небо на повітряній кулі, та скільки коштує це задоволення? Ми сьогодні запитаємо у Ніколаєва Олександра, президента Федерації повітряного плавання України. Доброго ранку. Доброго ранку. Пан Александр, как давно ветроплавание стало таким популярным в Украине, с чем это можно Повязать? Ну, Украина вообще авиационная страна, и не могла пройти мимо воздухоплавания. Еще в 90-х годах а, был изготовлен первый воздушный шар, а, там, в городе Феодосия есть такой институт единственный, ни систем сейчас называется. И вот с тех пор, в общем-то, можно сказать, что началась эра воздухоплавания в Украине. А уже в 1993 году сборная команды Украины приняла участие в первом чемпионате Европы, э, мира в Люксембурге, где, в общем-то, уже там доказала, что у Украины будущее в общем, достаточно высоко. На сегодняшний день, э, можно сказать, где-то более 50, наверное, тепловых аэросатов в Украине, более 30 пилотов. И что очень приятно отметить, что с тех пор э, воздухоплавание развивается везде по Украине, то есть на западе, на востоке, на юге, в центре, то есть в Киеве. А чем можно даже назвать полеты на кули Вы спорта? спорт? Это больше экстрим? А вы знаете, в захоплане вот, чем приятно, оно разделяется и на спорт, и на просто полеты, которые, в общем-то, мы называем познавательные, развлекательные или приключенческие. Так. А, спорт это действительно экстремальная можно так назвать, потому что полеты происходят в достаточно таких сложных, бывает условиях, до 10 метров в секунду приходится иногда взлетать, потому что когда собирается на спорт, если первый шар взлетел, то остальные все полетят, поверьте мне. А какие, может быть, будут идеальные умовы полета, если что такие здесь на рам рамках? Ну, полет обычно проводится утром и вечером, потому что когда спокойная очень воздушная mm -hmm. атмосфера, и самый, ну, самые, условия такие идеальные, я считаю, это когда ветер до трех метров в секунду, нет дождя. Сам я больше люблю утренние полеты, тогда можно слиться вообще с природой, слышно, как поют птички, бегают там зайчики и так далее. То есть можно соединиться с природой и стать ее как бы частью. А что значение век, стать, стан здоровья для тех, кто поднимается в гору? Ну, вы знаете, в принципе, взухоплавание – это вот такой вид как говорится, спортом, мы хоть и называем, или вид полетов, когда, в общем-то, практически для тех, кто находится в корзине, естественно, не пилоты, то, в принципе, возраст не имеет значения. Я знаю, люди летают и в 70 лет, и в 5 лет можно. Ну, чтобы уже когда в 5 лет, я считаю, ну, чтобы человек, ребеночек этот, осознавал, что он именно летит в куле. Да. Вот. А Жинка может подняться вот эту кулю в небо? Ну вы знаете, если честно говоря, мы раньше так не думали. Несколько лет назад и, в общем-то, всему послужило, наверное, движение, как бы вот воздушоплавания ужесткое в Украине послужило это проведение уже специальных отдельных чемпионатов Европы, мира среди женщин. И тогда, в общем-то, как-то так оказалось, что у нас в воздухоплавании есть женщины, которые как бы ну, могут уже летать. И сейчас вот на сегодняшний день в Украине три пилота, которые имеют уже лицензии, настоящие пилотские лицензии. Четвертый вот сейчас тоже на подготовке. И в принципе вот в следующем году, в сентябре в Германии состоится чемпионат Европы среди женщин. В общем, наши девчонки очень сильно к этому готовятся. Как же правильно брата и клуб? Вы знаете, клубов сейчас в принципе как бы вот в Украине много. Ну, вот основные это Феодосия, Львов, Днепропетровск, Херсон, Киев. В Киеве очень много клубов. И в принципе, как бы все клубы достаточно. Но если есть какое-то сомнение, вы не верите, звоните, набирайте Федерацию Захоплавания Украины, вам там ответят, можно ли с этими людьми работать или нет. Ну, по крайней мере, на сегодняшний день пока еще ну, никого никто не обманывал, все полеты <соценно> совершаются, и, в общем-то, все получают удовольствие. Как распознать аматора? Потому что шахраев в будь-якой справе купа. Ну, да как бы знаете, ну вот я вот перед этим ответил, как-то к нам еще не прилипает Шахрае, я очень надеюсь, что и не прилипнет. И в общем-то, понимаете, все пилоты, вот, которые обучаются, вообще мы всем им говорим, то есть в каких условиях они могут вначале летать, ну это как вот на машине, если вы, ну нельзя ездить в большом городе, если вы не умеете летать, допустим. Вот у нас, например, такое правило существует, если полеты над населенными пунктами или какие-то фестивали, полет, пилот должен налетать не меньше 30 часов. Это достаточно много. То есть тогда он имеет право как бы, летать там, ну, как бы с людьми. Потому что, в принципе, мы делаем такие познавательные полеты. Мы не называем пассажиров, у нас нет пассажиров, потому что у нас эта команда... То есть мы вообще отходим от этого термина. Мы не извозчики, понимаете? Как бы вот мы говорим всегда, можно ли у нас можно ли у вас покататься? А мы говорим, можно покататься в такси, в автобусе, в трамвае. А у нас это воздушное движение. Понимаете, приключения. То есть вот мы в историю посвящаем. Сначала рассказываем, как, с чего это все начиналось. То есть вот, чтобы человек немного вот не думал, что это как мы извозчики. То есть мы это стараемся добиться. А даже навчаете по витреному руху. Ну, я, я, ну я считаю, что самая, в общем-то, школа такая, как бы, первая школа у нас была открыта в Феодосии. Оттуда, в общем-то, и начиналось основной клуб, основной костяк сборной состоял раньше в Феодосии. Там просто такие отличные условия, что можно подняться на тысячу метров и увидеть, допустим, двоя моря, Азовское, Черное, потуши вулкан Карадак, и, соответственно, научиться разным условиям. То есть, потому что именно, когда вы ездите где-то летать в другой местности или в других городах, надо уметь управлять воздушным шаром. Это все-таки не так легко. А какая же максимальная высота yes. объема? Ну, в принципе, по техническим данным, тепловой аэростат, воздушный шар, как мы его называем, может подняться до 4 километров. При этом не надо иметь специального кислородного оборудования. Ну а в принципе есть такие конструкции, которые на 6 километров, на 8 километров, на 10 километров могут подняться. Но я сам лично предпочитаю полеты вот допустим... 100 метров, 300 и 1000. Ну, то есть 1000 это уже достаточно высоко, остальное уже там просто люди и домики. Это, ну, что вы будете видеть? А где в Украине наикраще подниматься? А где краеведы? Ну, вся Украина, в общем-то, у нас везде красивые места, я говорю. Я очень рад, что вот захоплавание развивается по всем регионам. И, ну, вы знаете, везде красиво. Вот я практически везде летал но ну, во, во всей Украине, где вообще проводятся полеты. В каждой местности просто свое. Вот, скажем, во Львове там одни замки. Каменец, Подольский это вообще уникальное место. Там, в Херсоне тоже свое. Киев гарный, извините? Ну, вот честно скажу, что Киев, вот, если раньше, он мне все-таки больше нравился. Потому что он был более зеленый и менее застроенный, если честно. И везде можно было в Киеве приземлиться практически. Сейчас, конечно, ну, это все... Как бы развитие города, конечно, Киев шикарный город сверху, все эти купола, памятники, все вот, когда это все можно увидеть. И... Но тут вот, действительно в этих вот, в городе над Киевом летают только самые опытные пилоты, то есть и безопасность это прежде всего. Я думаю, на вашем рахунку были какие-то интересные истории, курьезы, экстремальные ситуации, как из них выходили. Поделитесь. Ну, много разных было курьезов, конечно. Основные курьезы все остаются между выступающими но один случай, наверное, можно рассказать такой достаточно, как бы, был несколько лет назад был перелет через гору Олимп в Греции, где мы принимали участие, и вот. И пришлось подниматься выше 4 километров. И, в общем, потухли горелки у нас. И пришлось выходить, грубо говоря, вставать на край корзины на 4 километрах, зажигать это все по новой. И, в общем-то, ну, в принципе, тоже надо Экстремально. иметь. Экстремально. Да. Но, вы знаете, пилоты, они, в общем-то, достаточно мужественные, опытные ребята. Ну, нельзя было... То есть сам полет, вот чтобы вы понимали, что конструкция шара, она сделана так, тепловой расстат, оболочки. И это вот, скажем, проверено, испытано. Вот украинские тепловые рассады все имеют сертификат типа, то есть они допущены к полетам. Он будет, если откажут горелки, как мы называем двигатели этого воздушного жара, то он приземлится со скоростью парашютиста. То есть фактически, ну как бы, если сгруппироваться, ничего не будет. То есть главное не поддаваться панике. Вот и все загадали парашютисты, вони же являются забубонни люди, и не кажут, э, останки, кажут как як ну, у вас, что есть какие-то забубонные не... прикметы. Ну, мы не любим, конечно, слово говорить "последний". Так это ось. как, да, угу. это как бы. вообще всегда, когда мы друг другу желаем что-то, мы говорим, чтобы количество взлетов равнялось количеству посадок. Угу. И вообще пилот, прежде чем взлететь в воздушном шаре, он должен знать, где он приземлится. А, потому что у нас нет аэродромов. Мы можем приземляться на любой, как говорится, кусочек земли. То есть, как бы, достаточно не очень большой. Из-за этого, но при этом у нас есть же леса, речки, там, преграды какие-то должны знать. И тем более, самое главное, смотреть погоду. Это все. Ну, а остальная безопасность. Все шары у нас застрахованы, пилоты застрахованы, люди, которые иногда хотят посмотреть нас как говорится, на Украину сверху, они тоже застрахованы. Но Александр, сколько же стоит за доволення? Ну, учесть то, что в среднем тепловой аэростат стоит где-то 25 тысяч долларов, то цена полета ну, формируется клубами, я знаю. Ну, себестоимость полета где-то в среднем 2,5 тысячи гривен. То есть сейчас, тем более, повышается газ. Это основная и пробег Большая машина подбора, которая летит, едет за шаром, ведь у нас как, взяли пассажиров или там наших друзей посадили в корзину и за ними же следует машина сопровождения, то есть вот из чего себя складывается цена. Стоит so, где-то, наверное, 3,5 тысячи гривен, но это можно все узнавать у, уже у клубов. Как да. бы федерация занимается только организацией, мероприятий, фестивалей. Ну, естественно, по осмотре за подготовкой пилотов. По ветроплаванию – целая наука. Дуже интересно с вами, пане Александр, вести розмову, але, на жаль, эфирный час у нас майже вычерпан, поэтому побажання телеглядачам зранку. Уважаемые друзья, летайте на воздушных шарах, не бойтесь ничего, страна Украина сверху очень красивая, поверьте мне, я побывал во многих странах. Еще раз всем желаю успехов, здоровья счастья. Дякуємо, пане Олександре, що завітали до вас до нас. А ми, шановні телеглядачі, я вам верніше нагадаю, що сьогодні у нашій студії був Ніколаєв Олександр, саме він, президент Федерації повітроплавання України. Тож, що я вже вся у мріях, вся, вся там, десь в небі. Тому бажаю вам гарного, позитивного настрою, легких підйомів навіть сьогодні. Зранку, і я думаю, що наша програма якнайкраще в цьому вам допоможе. Далі.